Сначала лесники едут на ту сторону или же по телефону, у каждого по, по 6-8 по телефонов, созваниваются с румынской стороной, на румынской стороне есть контрабандисты, те бегут, соответственно, к прокуратуре румынской или фронтиере, договариваются, вот, хотим сделать какой-то коридор. Те говорят, 10 тысяч евро, на два часа. Потом они звонят нашим лесникам, говорят, в этом направлении нам дают два часа настолько столько-то коробок. каждый день бросается по 10-20 ящиков, это минимально. 5000 евро, маленькая, самая мелкая партия. Давно была здесь остановлена группа контрабандистов, 4 телеги, 111 коробок сигарет. Она только ведет границы. Жипы, и телеги, вот эта дорога протоптана ими. Они постепенно продвигаются к этой точке. И вот мы на самой границе, там уже румыния. Здесь повсюду свежие следы, тропинка, что называется, протоптана. И такие вот дыры, через которые совершенно несложно передавать сигареты. Граница явно не на замке. Минимально. За день прошла 4 телеги. Эта выручка должна была быть только 35 тысяч евро. А таких телег бывает практически каждый день. Нас вже достало. Ми цілий день їздимо по границям. Жодного у вас немає ніде. Де ви є? Що ви робите, за що ви гроші отримуєте? А контрабанда передбачена вашими службовими забові. А до кого? Люди, які кришують їх по контрабанді сигарет, вони ж їх кришують за ворогство лісу. До контрабанди я ніколи не мав і ніколи не мати не буду. Я вам це говорю. Цим займатися теж, щоб там зупиняти чи контролювати, я це не збираюся. Я не можу на сьогоднішній день, сидячи в кабінеті, обвинувачувати якихось людей своїх, своїх співах. У мене їх 600 чоловік. Для цього мають бути факти. Сьогодні руки ховають. Ну, будь ласка, я хора.